Всем привет! Сегодня очередной у меня выходной, и я решил его немножко посвятить своему ижу. Вот вооружусь лопатой. Сейчас буду от него эти сугробы разгребать вокруг. Сегодня вообще абсолютно нелетная погода, просто сильный ветер, колючие снежинки. Сейчас он опять прогревается, и, собственно, цель это моей расчистки не только чтобы его от этого реагента освободить, потому что здесь прям вот эти вот комья, они все вон слоями там с реагентом совсем. Но еще меня давно беспокоит один вопрос по поводу того, что же там так сильно скрежетает, когда машина едет. Вот как раз то видео, где мы его отвозим на мойку, а мой напарник Гоша, сидя за рулем, сказал, что капец, там звуки какие-то, скрежет, как будто машина пытается запуститься, но ничего не получается. И сегодня я хочу, в принципе, проверить, узнать, что же там не так. По очереди буду домкратить каждую сторону, и на включенных разных передачах буду на двигателе на холостом ходу будет все это крутиться. Будем смотреть, что же там за скрежет, за грохот, чтобы уже приблизительно понимать вообще, куда копать, какие запчасти закупать заранее, чтобы потом не попасть в просак. В общем, сейчас я расчищаю здесь снег, все это отколупываю до асфальта, чтобы было удобно подлезать. Ну и будем уже записывать. Тут ко мне брательник приехал, сидит, ничего не делает. Вот. Будет мне ассистировать, помогать. Ну, в общем, погнали. Так, в общем-то, я, как обычно, тут на коленях молюсь на свою машину. В общем, все расчистено здесь. Вот такой у меня замечательный домкрат есть. Он абсолютно нулевый. Тонар 93-го года. С такой вот клевой ручкой. То есть у меня такое ощущение, что это как бы он и от москвичевский, может быть даже жигулевский, потому что у него есть такой вот вырез. Возьму плиточку. Ну вот сейчас вот сюда его подставлю. Вот он прям встает отлично под домкратник. Сейчас. Вот пошел он, пошел. О, прям вообще супер. Все, сейчас я поднимаю машину и будем слушать звуки и смотреть, откуда идет грохот. Так, в общем, все. Колесо поднял. Вот оно, более-менее свободно крутится. Там можно увидеть. Да, но люфт, конечно, такой прям нормальный, в принципе. Вот, все поднял. Сейчас я его глушу, включаю передачу и слушаю, что ж там такое грохочет. Так, первую. Так, вращается. Так. Так, скачет. Видно, кардан прям пляшет. Ну и звуки. Звуки откуда-то оттуда, со стороны коробки идут. Скорее всего, либо крестовина, либо хвостовик. Так, вот здесь
Тоже, кстати, грохот прям внутри колеса. Но здесь еще и само колесо. Если вот прям видно, оно уже яйцом все пошло, уже овальное. Оно на надутом стоял, потому что очень долго. Ну, 13 лет на надутом колесе уже лопнуло это место. Вот это все стучит, гремит. Прям мост задний, вон аж. Да, дела. Так, ладно. Глушу. Может, две стороны сразу поднять? Я так сейчас и сделаю. Так, заглушил, что-то все гремит. Сейчас я залезу под машину, подергаю этот кардан, дотяну. Так. Нет, люфтов здесь никаких я не наблюдаю. Так, есть люфт в коробочке. Странно. Так, ладно. Наверное, да, вторую сторону сейчас подниму. И уже будет ясно, что там. Вот она, кстати, вот эта трещина. Она так вот тут на этом месте стояла. Тут уже эта резина все совсем на помойку. Так, в итоге я поднял вот вторую сторону тоже. Вот сейчас на передаче он стоит, работает. Грохот какой-то вот отсюда, отступится этой задней. Господи, как его там, полуоси. Ну и опять ровная шина. Прям вот даже ни разу... О, да. И от этой неровной шины здесь аж рессоры пляшут. Короче, какой-то вот грохот здесь. Не знаю, там микрофон. Это красивый, там вот сейчас крутится. Если ее даже здесь застопорить, она прям так сопротивляется сильно. И грохот так слышно. Очень странное поведение. Этот грохот идет. Неужели этот редуктор моста? Он все дергается вот так. Наверное, все-таки редуктор. Мне интересно ваше мнение услышать экспертов по москвичам и не только. Я, если честно, никогда не сталкивался с тем, что у меня было много москвичей разных, но таких проблем с редуктором не было. Да, был там тек, сальник, но что вот такие вот грохоты, не знаю я, в чем это дело. Как-то странно очень работает редуктор. О, вот это колесо прям вот еле-еле через раз. И все это в таком, все это в развалку, машину все вот так вот колбасит. Очень интересно. Там, походу, и люд большой в этой вот в главной паре. То есть, может быть, есть смысл этот редуктор на ремонт навести. Но я не знаю, с такими ценами. Сейчас можно за 2500, за 2 купить абсолютно новый редуктор заднего моста. Поэтому я думаю, может быть, сразу потом уже к весне закупиться, поменять здесь сразу подшипники. Здесь вот на полуосях там сальники все, вот это все сделать, масло поменять, там все промыть. И заодно поменять, может быть, редуктор. Заодно там и эти крестовины в кардане. Ну, только обслужить ему все вот это дело, потому что я не знаю, сколько может стоить ремонт этого редуктора, если он, конечно, понадобится. Но звуки очень странные, мне прям не нравятся. Ну, в общем, наверное, это то самое, что как раз слышал мой товарищ Гош, когда ехал. Ну, такие вот дела. Буду с этим еще решать, смотреть. Давайте мне дельные советы. Может быть,
кто-то знает, сколько стоит регулировка этого редуктора и вообще стоит ли с этим заморачиваться или проще поставить новый. Но опять же, новый он может быть какой-нибудь кооперативный, либо перебранный 100 раз, либо, блин, просто покрашенный, отмытый какой-нибудь просто бэушный. Ну, в общем, давайте, жду ваших советов. Надеюсь, мне в этом поможете, но стуки прям зверские здесь. Короче говоря, решил я вот на этом вот на всем включить 4-ю передачу и погазовать как следует. Сейчас братан мой снимает. Вот вы только слушайте, ужасный гром. Вот это вам не шубу в трусы заправлять. Короче, ну что? Да, и кстати, вчера я вот дал ложную информацию о том, что что-то с ускорительным насосом не так. На самом деле это был нифига не насос. То есть мотор сейчас работает вообще идеально, ну почти идеально. То есть прям обороты набирает. Вот, а дело было вот в чем. Сейчас все покажу. Короче говоря, вот этот вот шланчик я сюда ставил, да, который идет на клапан холостого хода. Он вот здесь вот лопнул. И вот здесь вот, попросту говоря, то есть от перемены температуры, от старости. И был подсос воздуха здесь. В общем, мотор нифига нормально не работал. Я слышу, где-то что-то шипит. И вот выяснилось как раз, что пришел в негодность этот шланг. А так прям мотор вообще прям шик. Кто-то говорил, что у него там цепь шуршит, что-то стучит. Но, во-первых, у него все-таки клапана надо немножко подрегулировать. Вот. И есть такие посторонние шумы. Там вот от крышки, от этой вот, от щита вот этого, то есть от тяги вот этого, вот если держишь, она не больше не гремит. В любом случае, это как бы уфимский мотор, у него всегда какие-то присутствуют лишние стуки. Но в любом случае, это самый, наверное, из всех москвичей, который у меня был, шикарно, прекрасно, ровно и тихо работающий мотор. Прям нареканий вообще прям тьфу-тьфу, прям чтоб не сглазить. Вот, так я уже почти все здесь почистил. Вот, осталось только сейчас кучу вот это уберу. Вот, чтобы машинка не стояла, как говорят, там, во льду, в снегах. А то тут коммунальщики любят на подобного вот плана технику бумажки клеить. Типа, увезем на штрафстоянку, типа, хозяев у машин нет. Надо сюда обозначить, что есть хозяин, и все с нормально. Давайте коней своих не бросайте. Всем пока. Ну, на этом все. Ревизия заднего моста, трансмиссии, в принципе, на этом закончена. Всем пока.